Сказка про птицу счастья. Жила-была птичка, жаворонок. Бегала она по земле, собирала разные листики, кушала стрекоз, гусениц, муравьев, паучков, жучков, собирала кору деревьев. Но тут она увидела солнце, и подумала она, почему бы мне с ним не подружиться? Ведь под его лучами мне так хорошо, так тепло. И начала она подниматься к солнцу. Все сильнее и сильнее она взмахивала своими крыльями, все ближе и ближе к солнцу, к своему счастью, и затмила солнце своим телом. Но солнце оказалось не совсем дружелюбным, слишком опаляющим оказалась она, слишком сжигающим ее крылья, ее взгляд. Решила она опуститься. И села она на деревцо, и запела она свою песнь, потому что не нашла она свое счастье близ солнца. И пела она так, что весь мир слышал, чтобы услышали все. И тут она увидела другую птичку, и они подружились. И снесла птичка яичко. Из яичка родились птенцы, и начали они вдвоем ухаживать. И была птица очень счастлива, потому что она поняла, что нашла свое счастье. И многие люди искали ее, пытались найти в небе. Но что тут искать-то? Вот же птица сидит на деревце, поет свою песнь счастья. И есть те, которые нашли свое счастье.